председатель, уважаемые коллеги, проблема клиники, диагностики и лечения храпа остается актуальной. Старше 30 лет мужчины храпят в 25% случаев, старше 60 лет страдает более 60% мужчин и более 20% 30 женщин. 25-30% храпящих страдают синдромом обструктивного апноэ во сне. Сужение верхних дыхательных путей вызывает спадение верхних дыхательных путей, это сопровождается снижением уровня кислорода крови, сопровождается повышением уровня СО2. При этом происходит, нарастает ацидоз. После того, как данные процессы достигают критической точки, происходит или микропробуждение, или переход в более поверхностную фазу сна. При этом происходит восстановление тонуса мышц глотки. Обычно это сопровождается храпом, и дыхание восстанавливается. При нормализации уровня кислорода крови процесс сна переходит в нормальный режим. Поскольку расстройство сна нарушает нормальный сон, то эти пациенты страдают сонливостью, нарушением внимания, дети страдают нарушением, соответственно, концентрации внимания, имеют проблемы в школе. Уровень кислорода крови или сатурации является основным показателем, по которому определяется индекс апноэ. Также определяется по уровню сатурации индекс гипопноэ. Золотым стандартом исследования сна является полисомнографическое исследование, в течение которого выполняется регистрация храпа, регистрация движения ног, глазных яблок, сатурация крови. Различают несколько видов полисомнографического исследования в зависимости от того, сколько датчиков подключено. Но несомненным является и стандартным сатурация, ЭКГ. Вот это основные два показателя. Классификация апноэ и гипопноэ в зависимости от степени их в час делит обструктивное апноэ на три основные группы: легкое, среднее и тяжелое. Все они определяются по специальным графикам, который называется гипнограмма, но которая в свою очередь получается в результате полисомнографии. Хирургическое лечение храпа и обструктивного апноэ необходимо начинать с полисомнографического исследования. Далее необходимо определять уровень обструкции, она может быть носовая, глоточная или гипофарингеальная. И в стандартах указано, что необходимо первично лечить пациентов консервативно или с помощью постоянного положительного давления СИПАП-терапии или специальных устройств для выдвижения нижней челюсти. Под нашим наблюдением находилось более 157 человек. Им выполнялась передняя активная риноманометрия. Было создано две группы. Одна храпящая, другая не храпящая. У храпящих выявлено в связи с понижением количества проходимого воздуха через полость носа и повышением уровня сопротивления в полости носа, соответственно, повышалась и степень храпа. Таким образом, состоянию носового дыхания необходимо уделять важное внимание. Ванг с коллегами при анализе, мета-анализе более историй и статей 896 пациентов выявили, что носовая хирургия, синусовая хирургия могут значительно улучшить носовое дыхание, могут значительно улучшить общее ощущение от сна у пациентов, но никак не влияет на индекс апноэ. Однако первичным в такой ситуации все равно является восстановление носового дыхания, потому что даже применить постоянное положительное давление у таких пациентов не представляется возможным, если носовое дыхание будет затруднено. Хорошо известно, что мягкое небо является основным генератором шума при храпе.
Поэтому большинство хирургических вмешательств направлено на именно мягкое небо с целью его укоротить, сделать тверже или сделать плотнее. Уллопалатофарингопластика была первой хирургической процедурой после трахеостомии, выполненной в 1981 году. За последние 16 лет, по данным Крюкова с авторами, в Москве количество уллопалатофарингопластик увеличилось в 4 раза. Лазерная уллопалатофарингопластика является одной из самых противоречивых. Часть авторов говорит о том, что лечение храпа с помощью этой процедуры возможно. Однако они же утверждают о том, что индекс апноэ гипноэ обычно не поддается коррекции с помощью таких процедур. И даже более, другие авторы приводят тезисы о том, что с помощью лазерной уллопалатопластики можно ухудшить состояние пациента за счет рубцевания тканей и развития фиброза, а также формирования стойкого стеноза после такой процедуры. Следующий тип пластики на мягком небе называется релокационная. Она имеет различные названия, но смысл процедуры следующим. Она состоит из нескольких этапов. Основным и первым является двусторонняя тонзиллэктомия. После этого этапа происходит выделение мышцы небно-глоточной. Она рассекается, передислоцируется, фиксируется на столбе мягкого неба, подшивается, и обычно эта операция этим заканчивается. Передислокационная фарингопластика создает боковое напряжение в глотке, тем самым препятствует развитию храпа и обструктивного апноэ. Следующие типы импланты для небной занавески. Это тоже один из спорных типов для лечения храпа и обструктивного апноэ. Причина в применении различного типа имплантов, такие как титановые, пластмасса, различные нити. Допустим, в перечне противопоказаний осложнений звучат такие вещи, как гипертрофия небных миндалей или короткое мягкое небо. В осложнениях значится вплоть до аспирации выпавших имплантов. Поэтому к выбору такой методики нужно подходить довольно осторожно и четко определять группу лиц, которые под нее подходят. Следующий тип пластики называется колючая, колющая, в зависимости от перевода, bored snore surgery. Смысл этой процедуры представляется в том, что мягкое небо дополнительно фиксируется швами, прошивается, ушивается к самому мягкому небу или к окружающим структурам. Это довольно современная, наиболее популярная в настоящий момент процедура, которая еще не имеет глобального распространения, но лично я считаю, конечно, за ней будущее. Коррекция гипофарингеальных сужений может происходить за счет редукции язычной миндалины различными коагуляторами, аблаторами. Также могут применяться различные импланты. Особое внимание мое привлекло так называемая титановая храпопластика, в процессе которой в корень языка подшивается титановый имплант. Ну и, конечно, ретрофарингеальное сужение можно компенсировать с помощью различных стоматологических методик, а именно выдвижение нижней челюсти с помощью различных костно-пластических операций. Имеющиеся позволяют говорить, что имеющиеся данные позволяют говорить, что обструкция на уровне надгортанника тоже не является редкостью. И этому необходимо уделять особое внимание при осмотре таких пациентов. Следующий вид лечения я бы назвал полухирургическим, потому что он напрямую не направлен на мягкое небо. Он направлен, в принципе, на всю мускулатуру язычной и фарингеальной области. Называется эта методика стимуляции гипоглоссального нерва.
Она уменьшает выраженность обструктива на апное через активацию мышц и уменьшает коллапс дыхательных путей на уровне глотки. На настоящий момент существуют различные системы, которые содержат в себе в основном электроды, которые имплантируются в мускулюс гениоглоссус, а также гипоглоссальные нервные окончания. Они имеют датчик для движения межреберных мышц и сам, соответственно, блок управления этими датчиками. Значит, на данный момент уже в течение нескольких лет страховые компании оплачивают такие операции в ряде стран. Ну, при ответе на вопрос, какой метод лечения храпа самый лучший, хочется отметить, что Национальная библиотека США выдает более 2600 ссылок на статей в ответ на запрос хирургическое лечение храпа. Лично я имею опыт более 200 операций на мягком небе и окружающих структурах. Придерживаюсь тезиса о том, что необходимо пользоваться многоуровневым подходом в лечении пациентов, страдающих храпом, который был впервые представлен Уайтом в 1989 году и его коллегами. И, как мне кажется, на данный момент он себя полностью оправдывает. Благодарю за внимание. Спасибо, Сергей Владимирович.